Это новости на Якутия-24, в студии Иван Лазаренко. И вот главные темы этого выпуска. Самолеты-зондировщики для тушения пожаров в республике готовы вызвать искусственный дождь при появлении ресурсной облачности. В Ленском районе открылись площадки дневного пребывания. За лето там отдохнет почти 1000 детей. Ежегодная летняя проблема – тольниковый пух. Как с ним борются в столице республики. Глава Якутии Айсен Николаев с 23 июня этого года ввел на территории республики режим чрезвычайной ситуации в лесах регионального характера. Соответствующий указ глава региона подписал накануне. Указом установлен режим функционирования чрезвычайная ситуация для органов управления и сил Якутской территориальной подсистемы Единой государственной системы предупреждения и ликвидации чрезвычайных ситуаций. Правительству региона поручено принять меры по тушению лесных пожаров и недопущению угрозы населенным пунктам. Главам муниципальных образований рекомендовано обеспечить привлечение сил и средств для ликвидации чрезвычайной ситуации в лесах регионального характера на территориях муниципальных образований. По данным Минэкологии Якутии, на территории лесного фонда республики проводятся работы по тушению 50 пожаров на общей площади 33 900 гектаров в 15 муниципальных районах. Тем временем самолеты-зондировщики для тушения пожаров в республике готовы вызвать искусственный дождь при появлении ресурсной облачности. Об этом в ходе прямого эфира в соцсетях сообщил председатель Госкомитета по обеспечению безопасности жизнедеятельности населения Якутии Дмитрий Лепчиков. Он отметил, что на сегодня в России есть разные технологии вызова дождей. Работает специальная служба Федерального агентства лесного хозяйства. Сегодня нашими коллегами из авиалесоохраны и Министерства природы данный вопрос держится на постоянном контроле. Данное воздушное судно базируется в Иркутской области. На сегодняшний день рядом с действующими пожарами нет ресурсной облачности, чтобы вызвать искусственно дождь. При их появлении они готовы помочь вызвать дожди, приводятся слова Дмитрия Лепчикова. Частные и ведомственные клиники могут получить право проводить вакцинацию в рамках программы обязательного медицинского страхования. Таким образом, обладатели полиса ОМС смогут в них делать прививки бесплатно. Соответствующий закон планирует обсудить Совет Федерации. Пока что бесплатная вакцинация доступна лишь в государственных и муниципальных медорганизациях. Нормы представленного закона позволят безвозмездно делать прививки, предусмотренные национальным календарем профилактических прививок и календарем профилактических прививок по эпидемическим показаниям в клиниках, независимо от их организационно-правовой формы. Вместе с тем, обязательное условие – медорганизация должна участвовать в системе обязательного медицинского страхования. С 22 по 25 июня Единый ресурсный центр поддержки социально-некоммерческих организаций и гражданских инициатив республики впервые проводит онлайн-марафон среди активистов и общественных лидеров Якутии. В рамках марафона приглашены эксперты из других регионов. Темы обсуждений – территориальное общественное самоуправление, фонды местных сообществ и третьи места, культурные коды новой реальности и многое другое. Мероприятия проводятся в рамках проектов развития институтов гражданского общества в малых городах и сельских территориях республики «Сайды», который реализуется с использованием гранта президента Российской Федерации на развитие гражданского общества. Сегодняшнее мероприятие в онлайн-формате позволило нам привлечь, как мы надеемся, жителей самых разных улусов, которые имеют некоммерческие организации или которые только хотят их создать для того, чтобы они, кто-то определился с вектором своего развития, а кто-то, может быть, и развил новые направления деятельности. С точки зрения экспертов, которые прилетели к нам из Москвы, Челябинской области, Владивостока, очень важно для нас, для лидеров общественных инициатив, получить из первых уст совет, как свою идею упаковать в проект и в своем родном селе этот проект развить до такой значимости, что это может родиться общественная организация, можно привлечь грант. С 1 июня в Ленском районе открылись площадки дневного пребывания. За лето там отдохнет почти 1000 детей. На оздоровительную базу «Алмаз» смогут приобрести путевки почти 600 человек. Что предлагают в этом году организаторы и как на отдыхе скажется ограничение из-за ковид, расскажет Юлия Золотарева. Солнышко лучи стоит, любит скакать, с облачка
Каждое утро для этих ребят начинается с зарядки. С 5 июня работает лагерь дневного пребывания Центра дополнительного образования СРГ. Сегодня здесь отдыхает 175 детей. Заявки на вторую смену уже принимают. Она начнется с 5 июля. День начинается без 15:09. Ребята приходят на зарядку, далее завтракают и занимаются отрядными делами. Потом у них обед в час дня с часу до 2, дневной сон с 2 до 4. И далее ребята просыпаются и уходят домой. А дети постарше, то есть с 9 лет до 14, у нас на площадке находятся с 9 утра до 3 часов дня. В прошлом году в связи с эпидситуацией летний отдых проходил в основном в онлайн-формате. В эти каникулы скучать не придется, обещают организаторы. Дома заняться нечем. А здесь есть друзья, а дома только мама. Играем, проходим квесты, ходим в кинотеатр и в парк, гуляем на площадках. Мы на нашей площадке гуляем по всему городу, узнаем много интересного, учим всякие танцы и устраиваем развлекательные конкурсы. Больше всего мне тут нравится то, что здесь очень хорошие ребята и очень позитивные. Интересную программу подготовили и школьные площадки. С 1 июня в третьей школе работает смена в 50 человек. Для них проводят экскурсии в библиотеке, конкурсы, веселые старты, а также лингвистические занятия Happy Smile, где ребята поют песни на английском. Работали и 2 профильные группы художественной и технической направленности. Они были недельные. Дети тоже очень интересно и насыщенно провели эту неделю. Они были разной тематики. От них было декоративно-прикладное, а вторая была, она с конструированием связана. То есть дети в течение дня конструировали различного рода аэропланы. На втором этаже потом по истечению недели они там показали свою великолепную выставку. Всего в Ленском районе на таких площадках отдохнет почти 1000 школьников. Для безопасности детей территории лагерей и парков обработали от клещей. Ввели и новые правила. Родителям запретили посещать мероприятия. В целом есть особенности в этом году по открытию, к требованиям открытия летней оздоровительной кампании. Это вакцинация сотрудников. Все сотрудники летних площадок прошли периодический медицинский осмотр, прошли санитарно-гигиеническое обучение и также провакцинированы от новой коронавирусной инфекции. С 21 июня заработала и детская оздоровительная база «Алмаз». На первый сезон заехали 200 ребят. Всего за 3 смены здесь отдохнет почти 600 человек. Остальные же будут заняты по программе «Дворовый вожатый», работать на пришкольных участках, а также в крестьянских хозяйствах. Юлия Золотарева, Марина Крутихина, Олег Соснин. Телеканал «Алмазный край». Прямую трансляцию из цеха Аланхо национальная вещательная компания покажет на 2 телеканалах: Якутия-24 и НВК «Саха». Так, 26 июня в 11 утра начнется торжественная церемония открытия. Праздничная программа продлится 2,5 часа. В 19 часов телеканал покажет конкурс исполнителей Аланхо среди взрослых, молодежи и детей. Трансляция конкурса «Сказители Аланхо» продолжится 27 числа в 10 утра. В 17 часов культурная программа завершится церемонией закрытия праздника. С 6 по 11 июля в селе Бердигистях Горного Улуса пройдет 21-я спартакиада по якутским национальным видам спорта «Игры Манчары». В этом году в соревнованиях примут участие около 2000 спортсменов из 40 сборных команд. Всего будут разыграны 174 комплекта медалей по 11 видам спорта. Мирнинские легкоатлеты к «Играм Манчары» начали готовиться в прошлом году. Из-за пандемии COVID-19 в этом году и в 2020-м у атлетов не было соревнований республиканского уровня, поэтому делать прогнозы о том, как выступят мирнинские спортсмены на играх Манчары, пока невозможно. В беге на длинные и короткие дистанции, также в якутских прыжках на Алмазный край представят 8 спортсменов, 4 взрослых и 4 юниора. Наряду с взрослыми спортсменами у нас будут участвовать дети до 18 лет. Это уже давно культивируется в нашей республике, и поэтому вместе со взрослыми дети будут давать такие же очки своему родному улусу, району. Долгожданное лето приносит не только тепло, но и ряд бытовых проблем. А в июне ежегодно зацветают тольниковые ивы, пух от которых доставляет массу неудобств жителям городов. О том, как борются с проблемой в Якутске, в материале Петра Васильева. Тот самый пух, воспетый в 90-х, заставляет жителей Якутска прослезиться не от ностальгии. Это настоящее испытание для аллергиков и горячая пора для коммунальщиков. Сугробы летнего снега метут, деревья рубят, но каждый год все повторяется заново.
Если жители центральных городов России летом страдают от цветения тополя, то в столице нашей республики летняя пора неразрывно связана с цветущим тольником. Его пух летает в воздухе, оседает на тротуарах, проникает в дома и автомобили. И даже может нарушить работу кондиционеров и систем вентиляции. Ну, аллергию вызывает. Я вообще на таблетках от этого пуха. Угу. У нас вообще во дворе один тольник вот этот. В квартире просто снег. Просто снег. Вот там вот на Орджоникидзе. Вот от этого пуха. Я не думаю, что я одна страдаю. Нет, вы не одна. Вот так вырубили бы его и посадили бы березы. Или шиповник, или что-то еще. Но это вообще... И там грибка на нем полно уже. А он же старый. Стволы уже вот такие вот. И грибки всякие, мухи. Ну, туда-сюда заходит. Нет, не аллергия. Просто мешает дышать. Мешает дышать. Да. Страшно. Страшно от пуха? Да. Вдруг глаз попадет. Сегодня неприхотливое дерево растет почти в каждом втором столичном дворе и практически на всех улицах города. Поэтому с приходом мая и июня горожане начинают наблюдать у себя в квартирах небольшие сугробы летнего снега. Ранее власти города вели борьбу с тольниками, однако сейчас все работы приостановили. Если где требуется, в центре города можно проводить работы по обрезке тальников, либо по вырубке, но нужно учесть, что вырубка требует компенсационной посадки. То есть, когда происходит вырубка одного тальника, нужно посадить два дерева. То есть, либо это береза, либо это лиственница. Нужно уже смотреть, что у нас в наличии есть. В этом году у нас запланированы посадка берез, лиственниц, сосен из кустарниковых насаждений. Это будут боярышники, желтые акации. Из деревьев также местами посажены яблони. Как отмечают специалисты, цветут и распространяют пух не все деревья, а исключительно женские особи. При этом сам пух аллергеном не является. Он собирает на своей поверхности пыльцу других растений и трав, которые вызывают негативные реакции у человека. Для того, чтобы обезопасить себя в период цветения тольника, специалисты советуют реже выходить на улицу в сухую и жаркую погоду. Не допускать попадания пуха в помещение. Здесь хорошим средством защиты станут москитные сетки. Также регулярно проводить влажную уборку, а при выходе из дома надевать маску. В случае сильной аллергии необходимо обратиться к врачу. Петр Васильев, Александр Нестеров, Джулустан Иннокентьев, Якутск. К этому часу у нас пока вся информация о развитии событий. Мы расскажем в наших следующих выпусках. Не переключайтесь.